Адвокат, полковник збройних сил України, ветеран російсько-української війни, пане Ігоре, вітаю, дякую, що долучились. Доброго дня, слава Україні, героям слава. А власне, от давайте для початку про різницю між ВСП і військовою поліцією, яку от пропонують запровадити. Чим відрізнятимуться функції і е, робота? Я вам скажу моє моєї сугубо моє мніння. меняется только название висковой служба правопорядку будет называться висковой полицией. А как таковыми полномочиями, какими-то новыми функциями она не наделяется. Я считаю, и не только я, а, наверное, и многие висковые службовцы, общество, они ждали немножко другого закона о висковой полиции. Все-таки у висковой полиции, я считаю, должно быть свое досудовое следствие то бишь криминальные провадживания в отношении висковых службовцев, должны вести висковые службовцы, то бишь сличи висковой полиции. Однако данных по повноважению вискового следства у новой висковой полиции не будет. В законе прямо указано, что их нет. Идем далее. Я считаю, что висковая полиция должна была также иметь свой окремый а подраздел, який бы занимался оперативно-расшуковой деятельностью. Такими функциями, скажем так, оперативно-расшуковыми, опять же, парламентарии по состоянию на первое читание да, этого закона висковую полицию не наделяют. То есть висковая полиция будет выполнять какие-то доручения слитчих по розшуку того или иного лица, скажем так, которая самовольно оставила воинскую частину, там ческоела, там и так далее, то бишь каких-либо существенных изменений, существенных изменений, а я считаю, что на время войны, на время, скажем так, широкомасштабной Визковая полиция должна быть самостоятельным органом. Она должна существенно влиять на подавление коррупции э, в военных силах Украины, на поддержание законности и правопорядка в военных силах Украины. И должна иметь такие же полномочия, как и Национальная полиция Украины, но только в висковой сфере. А то, что там э, на время вискового часа э, военные полиции разрешают... Э, работы Запада в цивильной установке, ну, так это, по моему мнению, не повлияет существенно на укрепление правопорядка и законности в предрозделах военных сил Украины. По Поэтому его... мы, мы, меняем, скажем так, название. То есть у нас остается, по сути, также висковая служба правопорядка, но только она будет называться военная полиция. Наверное, это правильно, потому что во всем мире она называется mm -hmm. военная полиция. И мы уже дошли до, до этого наконец-то. Ну, прогресивне то, що ВСП буде називатися військовою поліцією. Добре, але знову ж таки чи далі буде створена уся вертикаль е, військових служб правопорядку? Щоб це не було, знаєте, от як? Е, була в нас реформа. Запровадили там е, антикорупційну реформу. Запровадили там е, деякі органи по боротьбі з корупцією, але скажімо так, вся вертикаль не була вибудована, і дуже багато справ, які стосувались корупції. Вони не розслідувалися, не закривалися через те, що просто не було відповідних відповідного ланцюга повністю створеного від і до знаєте. Це дуже дуже гарне гарне питання воно дуже своєчасне. Я вважаю, що військову юстицію необхідно було задавати в комплексі. Військову прокуратуру, висковую полицию, визковые суды и военную адвокатуру. Если бы мы в комплексе подошли бы к этому вопросу парламентарии, если бы в комплексе бы все это заработало, заработало, мы имели бы реальный хороший результат. То есть каждый бы выконувал свое создания по своему напрямку и существенно, скажем так, изменилась бы обстановка с коррупцией Збройных сил Украины. І, і звісно, повисилась би, скажемо так, закон и порядок по країні в цілому. От, от було би так. А так ви понимаете, сапожник без, без сапог. Когда військово-то проводит перевирку, да, перевірку і видять, ну, явные ознаки кримінального правопорушення, явные ознаки, но ну, зробити вона нічого не може, тому що права, скажем так, лісувати кримінальне провадження немає. Треба робити довідку. материалы перебирки направлять чи в полиции, чи в ДБР, а там далеко не факт, что криминальное проваджение будет зарегистрировано. То есть и у нас вот получаются такие как полковник Козловский, служба логистики, наверное, вы знаете, да, который долгое время, скажем так, совершал э, криминальные правопорушения и ничего нельзя было сделать, пока, скажем так, ДБР э, самостоятельно не внесло в ЕРД эти сведения и не зарегистрировало криминальное провадшение. То есть э, висковая полиция, она будет, ну, знаете, как вот, ну, нельзя быть беременным наполовину, да? Нужно быть либо беременным, либо не беременным. Вот висковая полиция, она может быть беременным наполовину. Она готова, она хочет работать после двух лет застоя. А ВСП была застоит два года, потому что э, ВСП руководили чайные люди. Но сейчас, слава богу, слава богу, этих людей уже нет на занимаемых должностях. Э -э пришли, пришло новое руководство в Великой службы правопорядку, прогрессивное руководство, профессиональное руководство, люди с морально-деловыми качествами соответствующими. И они сейчас пытаются запустить эту службу э -э на той нормативной базе, которая есть. И, в, в принципе, начало неплохое, старт неплохой. Уже, скажем так, проводится внутренняя реорганизация, сокращаются ненужные, бесполезные управления вводятся дополнительные управления, которые будут реально работать, которые будут реально поддерживать законность и правопорядок. Ну, я вот считаю, что если мы были не готовы в комплексе, да, скажем так, приходить к военной юстиции, как я уже говорил, военный суд, военная полиция, военная прокуратура, то нужно было просто нам внести изменения в закон про военную правопорядку, надать ей, скажем так, важили вплыву дополнительные, дополнительные полномочия, и я думаю, чтобы она бы со своей задачей прекрасно справлялась. На Буквально ще маємо дві хвилинки. Дуже багато глядачів пишуть про те, навіщо нам взагалі там військова юстиція, враховуючи, що в нас там дуже дуже багато там поліцейських на, на думку людей. Хоча ми знаємо по факту, що поліцейських нас не вистачає. Тим не менш, от чим має займатися військова юстиція? От які це справа думка людей вона крайній ошибочна. Гражданські поліцейські, які зачастую даже не мають опитування срочної служби в збройних силах. он э, в силу своих, э, своего фаха, он, ему трудно расследовать, скажем так, воинские преступления. Они не знают элементарных вещей, что такое взводный, ротный, опорный пункт, что такое там э, перевоз боеприпасов, модификация боеприпасов, там, в общем, внутреннее устройство там, несения службы по тому или иному напрямку, что такое висковые статуты. И, естественно, скажем так, висковые сличи, да, а я висковым сличием был очень долгое время, начиная с 2009 -го года, понимаете, то есть и нам не сразу удавалось вникать в те или иные вопросы, но мы вникали, и у нас получалось. И смотрите, вот э, тот же ВСПшник, да? в ВСП, он постоянно находится в зоне деятельности того или иного воинского формирования. Он знает положение дел, он знает расположение, скажем так, он знает бойцов, он знает напряги деятельности. Наверное, ему было бы легче, да, и войсковому сличиву вести криминальные проваджения. Это было бы и профессиональнее, и эффективнее, и качественнее, и быстрее, uh -huh. нежели гражданский, скажем так, ДБР-овец, либо сличие полиции. Поэтому, ну, ну і ошибаюсь, якщо скажу, якщо я правильно так. розумію, якраз і військові слідчі вони задіяні у з'ясуванні всіх обставин, за яких там от гине військовослужбовець чи в потрапляє так, в полон. Правильно Так, точно да от. та, та, та севершу ДТП, севершу ДТП військовослужбовість е, це власне, щоб прави, пояснити цивільним, чому, війни, чому і потрібні і далі. ці люди. Тому що, якщо ваш да, рідний да. зникає базвісти, чи гине саме першочергово військові слідчі з'ясовуються всі моменти. Дякую, пане Ігоре. наділяється Емі до судового слідства нова військової поліції на жаль, зрозуміло. Дякую, пане Ігоре. На жаль, мусимо завершувати. Ігор Сірков, адвокат, полковник збройних сил України, ветеран російсько-української війни.